Сережа, милый, ты бы знал, как я измучилась. Я думаю, о тебе думаю, и больше ни о чем не могу думать. Я люблю тебя больше жизни. Знаешь, я ловлю себя на мысли, что стала меньше любить папу и маму. Это ужасно, но я ничего не могу с собой поделать. А мои школьные подруги стали мне почти совсем чужими. Они болтают о нарядах, а я слушаю и думаю, какие пустяки. Сереженька, если наша разлука продлится долго, я умру, честное слово. Настоящего разговора дома еще не было, но он будет. И я помню все твои наставления. Мне ужасно не хочется расстраивать маму. От этого мучаюсь еще больше. А ты меня еще часто вспоминаешь? Сколько раз в день? Один или два?